Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Лидия Григорьевна Пискун. Псевдоним Шали Лисичка. Свой хлеб. Сказка. Сестрицы Шали и Поленька гостили у тетушки. Тетушка девочек чаем напоила, пирогами и пышками угостила, и с собой караваев и крендельков в рюкзачок Шали положила. Девочки засиделись в гостях и теперь спешили домой. Путь их лежал вдоль леска через взгорок, мимо поля пшеницы до мышиных норок. «Поли, поторопись, мы идем слишком медленно», — настоятельно попросила Шали. «Я не могу идти быстрее, у меня ножки устали», — капризно ответила малютка Поли. «Видишь, вдали гора, а на горе лес густой, сосны да елки, а в лесу том рыщут голодные волки. Солнышко закатилось за лесок, волк скок через кусток. Кто зазевался, в лесу остался, тот волку в зубы попался», наклонившись к сестре, устрашающе прошептала Шали. «Ты меня пугаешь», — сказала Поли и прибавила шаг. «Не бойся, это присказка. Бежит лошадка, машет хвостом, волк прячется под кустом. За лошадкой салазки, а в салазках сказки. Я расскажу тебе сказку, чтобы было веселее идти. В некотором царстве, в некотором государстве жил-был Кузьма, царь. Сам себе и поп, и звонарь. Начала сказку Шали. «А царство это от нас далеко?» спросила Поли. «Рядом», ответила Шали, «рукой подать. Как прямо пойдешь, то направо поворачивай, а повернув направо, левей иди. Лесок обогни, с холма спустись, на пригорок вскарабкайся. Там, на высоком пригорке, стоит царский дворец. Ворота распашные, у ворот псы цепные, терема дубовые резные, окна красные расписные, крыши фигурные, как бочонки, круглые да ажурные. На куполах крыш флюгеры верткие, петушки да котики. Петушки от бед защищают, котики несчастье отгоняют. Была у Кузьмы царя дочка, краше макового цветочка, щеки румяные, губки алые, руса коса до пояса, синие глаза, как утренняя роса. Прасковьей звали царскую дочку. С лица красавица, всякому нравится, но вот характером уродилась девица несносным и была капризная-прекапризная. «Такая капризная, как я?» спросила Поли. «Что ты? Ты девочка послушная», улыбнулась Шали. Никто царевне угодить не мог. Все ей не так. Жарко – плохо, холодно – плохо. То ей мухи мешают, то ее комары кусают, то рубаха помята, то на сарафане заплата. «Я тоже не люблю, когда комары кусают. Ты про меня сказку рассказываешь?» уточнила Поли. Солнышко в небе поднимается, царевна в капризах надрывается. «Не хочу умываться, не хочу в лохане купаться,
на дворе давно день, а царевне одеться и заплести косу лень. Бегает царевна из палаты в палату, в одном чулке да лохмата, а мамки-няньки следом за ней гоняются, угодить ей стараются. Такой переполох в царстве устроит: под кроватью чулки, на столе башмаки, на люстре гармошка, на гармошке кошка. Кошка кричит, гармошка трещит, люстра качается, царь-батюшка за голову хватается. Ха-ха-ха, ну и беспорядок царевна учинила, засмеялась Поли. Уснет Прасковья царевна, угомонится, так все по царству на цыпочках ходят. Разбудите ее боятся. Надобно успеть за ночь во дворце прибраться. Кузьма-царь вдовцом жил, жалел дочку и за отца, и за мать. Лелеял, сердобольничал, словами не пугал, лозой не стегал, вот и разбаловал. Не сорвал пастух лозу, не стегал пастух козу. Коза от стада отбилась, да в пропасть свалилась. Сундуки ломятся от нарядов, а царевна все не рада. «Подайте мне джинсы заморские, достаньте пайетки блестящие, да такие, чтоб ни у одной царевны из соседних царств-государств не было и в помине. Вот тебе, царь-батюшка, за труды твои награда». Растил маков цветочек, а выросла колючка. Призадумался царь, пригорюнился царь. Грамоте царевна обучена, но лениво, капризно и безруко. Вот такая наука. А вчера на званном обеде запустила хлеба краюхой поварихе в ухо. Хлеб ей, видите ли, твердый да невкусный. «Шали, сестрица, мне хлебушка очень-очень захотелось. Дай мне кусочек каравая», — предложила Поли. «Нет, Поли, потерпи немножко. Каравай жарок, и несем мы его папе, маме в подарок». Сидит царь, сокрушается, день и ночь думу думает, как царевну перевоспитать. Думал и придумал. Решил он дочь царевну из дома на вольные хлеба отправить, жизни поучиться, да ума-разума набраться. Ни свет ни заря приказал царь собрать царевну в путь-дорогу. Положил ей в рюкзачок вчерашнего хлеба немного, джинсы дырявенькие, кроссовки старенькие, жестяную миску да огниво. «Ну, доченька, ступай, счастливо, по миру майся, ума-разума набирайся, а как найдешь свой хлеб, тогда и возвращайся». Нарядилась наша Проня, юбка узкая, блузка, расшитая бисером, на солнце блестит, обула туфли на высоком каблуке, лаковые, не одинаковые. «Почему не одинаковые?» – удивилась Поли. «Потому что один правый, а другой левый», – засмеялась Шали. И пошла прочь Прасковья с отцовского подворья. Долго ли, коротко ли царевна ходила, утомилась. День окончен, дело к ночи. Присела Проня у обочины на мягкую травку, задремала и скатилась в канавку. Да там ноченьку и проспала. Поутру разбудили царевну птичьи голоса. «Это таль девица, что утренней росы боится, глазки не умывает, косы не заплетает, чик-чирик». «Кыш! Раскудахтались!» – прогнала царевна птичек.
Не умыта Проня царевна, не чесана. «Можно я сказку дальше рассказывать стану?» – попросила Поли. «Конечно», – ответила Шали, – «это же наша с тобой сказка». Открыла царевна рюкзачок и съела краюху хлеба, заключила Поли. «Ах ты, проказница!» – рассмеялась Шали. «Ты все думаешь о том, как бы в пироги забраться. Вовсе я не думаю о пирогах. Но утром ведь надо позавтракать. Вот царевна и съела кусочек хлебца. У нее ведь никакой другой еды не было. А потом сбросила с себя туфли на каблуках. Ой, ноженьки мои устали!» Обула Прасковья кроссовки и пошла дальше, куда глаза глядят. Вьется тропочка вдоль лесочка к пригорочку. Топают ножки по тропке дорожки. Путь не близкий, да и недалекий. Окой не окой, а идти надо. Долго царевна по свету ходила, счастье искала. Только везде ей недоля попадалась. А счастье, говорят, живет на крыльях синей птицы. Только силой его не добиться. Счастье, говорят, ленивых боится, от ленивых таится. Прасковья царевна всяким наукам была обучена. Только лень в ней процветала огромной колючкой. Никакой работе не была царевна приучена. Как-то раз шла царевна и пришла к широкому лугу. На лугу трава-мурава колосится, да ветер сорвиголова голосится. Шумят они в поклоне на пригорке склоне. А в кустах душистой мяты кто огромный и лохматый? Что за зверь сидит лесной в бурой шубе меховой? Грозно машет головой, сам косолапый бегает растяпой. «Медведь!» — воскликнула Поли. Увидел Прасковью царевну медведь, начал хвостиком вертеть, встал на задние лапы, хочет девицу-царевну себе схапать. Ох, красавица-девица, любо-дорого девица, хороша собой, румяна, без единого изъяна. Будешь ты моей невестой, будешь жить в берлоге тесной, будешь кашу мне варить и медок от пчел носить. Испугалась Проня, бросилась по лугу наутек. Прыг да скок, а луг не покос, дикой пшеницей зарос. Колосья пшеницы колят, бьют, белые ножки царевны жгут. Узкая юбка бежать мешает, а медведь ей на пятки наступает. Вот так погоня! Беги, беги, Проня, не то медведь догонит. Бежала царевна, утомилась царевна. Оглянулась и поняла, что от медведя удрала. Стоит Прасковья посреди луга. Ободранные ножки огнем пекут, горячие слезы по щекам текут. Ах вы, колосья негодные, ноженьки мои царские белые исхлестали, ноженьки мои царские белые в кровь содрали. Накажу вас за это, будете знать, как меня, царскую дочь, обижать! Закричала разгневанная царевна. Схватила она первую попавшуюся ей под руку корягу-дубинку и давай колосья бить, колотить. А колосья желтые, как солнышки, а в колосьях пшеничные зернышки. Била, молотила, да в мукичку превратила. Подул ветерок, поднял столбы мучной пыли.
что облака закрыли. Мука на царевну оседает, волосы царевне покрывает, глазки царевне забивает, щиплет мука глаза, текут горькие слезы из глаз Прони. А ветерок-проказник по небу гуляет, тучки собирает, дождик зазывает, дождь землю поливает, мукичку к земле прибивает. Проня-царевна по лугу бегает, скачет, ногами муку с дождевой водичкой перемешивает, да плачет. А мукичка с водичкой встречаются и в тесто превращаются. Вязнет царевна в тесте, руками, ногами вместе месит девица тесто. Выбраться старается, а оно в тугой каравай превращается. Рассердилась царевна и закричала гневно: «Приказываю всем, колосьям, ветрам, пыли мучной, дождю и тесту от меня отцепиться!» Но никто ее не слушал. Ветер выл, мучную пыль разносил, дождик лил, мучную пыль в тесто месил. Колосья шумели под ветром, а царевне чудилось, что все над ней насмехаются и песенку поют. Наша Проня месит тесто. Чья ты, Пронечка, невеста? Распустила рукава, в тесте пятки, голова. Разбегайся кто куда, жених-медведь идет сюда. Не желаю я быть невестой медведя, рассердилась царевна и решила сжечь лук. Взяла она огниво и подожгла лук. Прошелся огонь по лугу и затух под струйками дождика, а лук превратился в огромный каравай хлеба. Разнесся по всей округе аромат свежевыпеченного хлебушка. «Как же вкусно пахнет хлебом!» – удивилась Просковья царевна. Захотелось ей хлебушка попробовать. Наклонилась она, сама того не понимая, что поклонилась она земле низко, и отломила запеченную краюху хлебца. «В жизни я не едала такого вкусного хлеба!» – промолвила царевна. Слетелись со всех концов птицы, сбежались со всех лесов звери хлебушек кушать. И Проня рядом с ними отламывает кусочки хлеба и в рот их себе посылает. На ароматный запах хлебушка пришел и медведь, от которого царевна убегала. Но девицу не тронул, уж очень ему хлебушек понравился. Головой машет, на одной ноге пляшет, поклоны творит, царевну за угощение благодарит. Грязная, чумазая, в саже и гари, лохматая, как зверь лесной, но счастливая, что свой хлеб нашла, сидела царевна на лугу. Свой хлеб кушала и щебетанье птиц слушала. «Это та ль девица, которую не заставить умыться, нам каравай испекла? Счастье ей да хвала, счастье ей да хвала!» Потекли у царевны из глаз слезы счастья. Радовалась она тому, что хлеб ее похвалили, труды ее оценили. Сестры Шали и Поли миновали лесок, пригорок и подошли к пшеничному полю, за которым простиралась их деревенька. «Сестрица Шали, давай отдохнем и хлебушка покушаем, как царевна в сказке». Шали согласилась, она и сама уже притомилась. Девочки расположились на краю поля.
Шали достала из рюкзачка 2 кренделька. Сидят сестрички на травичке, кушают крендельки, раздувают щечки, как хомячки. А неподалеку от них кусты, невысокие, но густые. Подле кустов трава, а в траве медвежья голова. Учуял медведь запах пирогов и вылез из кустов. Шали, глянь-ка, вот беда, к нам медведь идет сюда, сказала Поле. Я медведь из вашей сказки. Что глядите так с опаской? Будете со мною жить, будете во всем служить, воду из ручья носить, тесто сладкое месить, выпекать мне пироги, караваи, крендельки. Вот медведь все ближе, ближе к ним спешит, траву колышет. Вот уж и рядом он совсем. А иначе вас я съем. Шали, долго не думая, достала из рюкзачка каравай и бросила его медведю. Вот, обжора, получай! Схватил медведь каравай, хвостиком машет, головой кивает, каравай уплетает. Лапой живот поглаживает, взад-вперед расхаживает, поклоны творит, за угощенье благодарит. А Шали и Поле бросились наутек в пшеничное поле. Скрыла Полюшка сестричек, приютила невеличек. Бегут сестры по полю от медведя на волю. А за Полюшком до дома рукой подать, а за Полюшком родную деревеньку видать. Шали, а что с царевной Прасковьей сталось? Спросила Поле, когда перешли сестры поле. Много ли, мало ли времени прошло, как Прасковья царевна по свету блуждала, долю свою искала. Только однажды она поняла, что лучше, чем родные края, нет места на земле. В один прекрасный день перед воротами отцовского дворца появилась царевна. Умыта и причесана, а в руках держит жестяную миску с горелым караваем. «Я нашла свой хлеб, батюшка!» Приломил царь краюху хлеба, попробовал, скривился нарочито и сделал вид, что выбросить хлеб хочет. «Батюшка, не надо мой хлеб выбрасывать!» — взмолилась царевна. «Горек твой хлеб, видно, на слезе твоей замешан, потому и дорог тебе», — ответил ей царь, принимая дочку восвояси. Поняла Прасковья, что только трудом и старанием можно счастья добиться. С тех пор стала царевна послушной и покладистой, отца своего уважала, других не обижала, замуж вышла, мужа любила, да деток растила, Григория и Матвея, Ариадну и Тимофея, Настеньку и Любаву себе в отраду, а царю-батюшке в награду. Возвратились Поле и Шали домой. Принесли отцу с матерью угощение. «Мама, мама, мы медведя видели, он чуть не съел нас!» — закричала Полина с порога. «Тссс, это наш секрет!» — прошептала Шали. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.